Жора, иди поздоровайся. Жора втыкает. Как дела, Жора? Здравствуйте, друзья. У нас сегодня костер, топится баня. Крещение. Замариновали ребрышки, пожарим ребра. Жора на прогулке. Уже снег сегодня с утра выпал и растаял. У нас розовая зима. Райсуха дома. Ева тоже дома. Жорик растет. Нос в длину, как у Буратино. Так, кто-то там вышел. Иди посмотри, Жор, кто там вышел. Иди посмотри. Не хочет. Не трогай яблоню, и так обгрыз. Нельзя, Жора. Как эти ветки сейчас заживут? Жора! Жора, у нас костер не горит, ты в курсе? А, нет, нормально. Скоро, Жора, будем жарить. Вкусная ветка, опять отгрыз. Жора, хватит трепать яблони. Что за безобразие такое, форменное причем? Жора! Вкусняшка там, да, скажи? Осторожно, решетка горячая. Брать даже мясо не надо. Брайс озабочен другим. Так. Что здесь? А это же... Мы будем что-то Вкусняка, готовить. да? Хвостик, хвостик, динь-динь. И где крещенские морозы? Там. Прошлый. Прикол в этом в интернете. Кто-то масленицей зиму провожал. Говорит, вы куда ее проводили? Где она потерялась? Жора. Ну, с какой сегодня? Да, на сегодня 19 января. Крещение. Всех с праздником. Будем сейчас ребрышки жарить. Саша там замариновал. Да. Расскажешь? С утра. А что там все просто? На глаз. Никаких пропорций. Ну сколько у нас? Килограмма 2 их будет, да? Ребрышек. Да, где-то так. Наши ребрышки. Я даже я сыпанул 4 чайных ложки соли, добавил перца и там какая-то простая приправа была для мяса. По вкусу все сделал так. Ну, перемешал, все засыпал туда, руками все перемешал, ну, постоял, попробовал, ну, по соли нормально, все. Никаких пропорций,
А чеснок же вроде точно. А, да. Я добавил же большую головку чеснока. Зубчик, ну там гигантский был зубчик. Короче, будет вкусно. Опа-на, райсуха. Это же мясо. Жора. Андрюха, если ты смотришь, ты забыл решетку свою. Жора. Фу, отойди. Жора. Иди ко мне, Джонни. Вот так вот. Иди сюда. Не мешай. Влезет все. Ну, потому что ты же такие куски Я любишь хочу резать. Огромными, большими, да, я хочу большими кусками. Только чеснок стряхивай. Не горел. Да, ничего страшного, тут столько этого чеснока. Не влезет даже на хватку. В две не поместится? Я думаю, нет. Не, ложи одной их стороны, потому что там с одной стороны больше мяса, а с этой меньше. Ну да. Ну это специально для тебя. Я завтра на работу, мы же с Евой на работу завтра идем. На сутки. Ну вот возьмешь. Тут тоже такое. Закроется, скорее всего. Нормально все влезло. Не, ложи его тоже вверх мясом. Да. Нет? Не хочет? Ну тогда бок. А вот все-таки просто топором сверху ударить, да и все. Ладно, сейчас посмотрим. Вот так лучше одной стороной. Можно закрыть. Ой, как вкусно пахнет. Запах. Да. Так, что-то вот так вот. Ну, нормально. Да, все Сидит. Ева у нас пока с течкой, поэтому сидит дома, чтоб меньше волновать Брайсика. Он и так бедолага. Брайсика, вон, пацан, борцов он работает каждые 30 минут. Ну, Жора, он еще так, он еще не понимает полностью. Вот Брайс, конечно, его... Он молодец, он держится. Ему сложно устоять, но он держится, да, Бращуша? Да, когда в прошлый раз у Евы была течка, Брайс был просто неуправляем. Брайс, иди переворачивай. Иди шашлыки переворачивай. Ну иди сходи, пока папы нет. Что такое? Евы не хватает, да. Ну извините, нет, нельзя. Нам детей незапланированных не надо. Ну что ты уселся, коки отморозишь. Еще и второй уселся. Такие хорошие шматочки. Ну это ж не по-женски. Ну да, я порезала по-другому. Ваня, почти. Чего ноешь? Иди ко мне. Иди сюда. Давай. Нет. Все, короче, разошлись уже. Разошлись, пацаны. Раз аккуратно. Зара, у тебя привычка как у Евы. Ты что? Так с кем поведешься, то и наберешься. Смотри, он с Жорой совсем по-другому себя ведет, чем с Евой. От нее он уклоняется, а Жора всегда встречает мордой. Видишь?
Но он потому что на него по-другому налетает. Ева она сбоку и в щеку, а этот ему прямо тоже. Расик, не давайся, не давайся. Кони. Что, Брай, закружился? Не, он кружился вокруг себя. Ну, это его птичка, кстати, коронная. Ну, Страшно растет, страшно. Брайс, ты ж его не поломай. и пар такой. Ты как... Да. Кобелюки. Мальчик. Аккуратнее. Аккуратно с ним играет. Ну все, все. Передышка. Джонни! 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 Иди ко мне. Иди ко мне. Джонни! Джонни! Иди. Сидеть. Сидеть. Фу. Молодец, умница. Фу. Ну что, ребята, дрова прогорели, вода закипела, если слышите. Банька. Сейчас будет 3 часа греться, 4. Вот бак. Все просто. Там вода греется. Вот здесь в топке. Над топкой заложены камни. Сейчас юшку закрою, камни будут греться. Через 3-4 часа можно будет идти мыться. Часов так 9-10. С мясом у нас все хорошо, почти прожарилось. Вот остались эти большие куски только. А кто там ноет? Иди сюда. Домой хочешь? Иди мясо дам. Смотрите какой. Че ты там стоишь, ноешь? Как сказал мясо, так ты сразу пришел? Да, Брайсуха. Аферист. Мясо. Кто будет мясо? Ты будешь мясо? Жора, не суй нос. Осторожно. То будем потом мазать. Жора, идем, веник запаривать будем. Сейчас запарим веничек. Мясо почти готово. Здесь чуть-чуть подгорело. Ну, как без этого, да? С этим даже вкуснее. Ну, первый признак. Вот кости начинают отделяться от мяса, больше вылазить.
Это значит, что оно практически готово. Вот эти куски надо будет еще подержать чуть-чуть. Ну вот, что у нас получилось. Скорее у Саши получилось. Эй, ты Борис, говорит, давай, Борис, выходи. Еще капусточка квашеная с лучком, селедочка, картошечка, компьютер. Смотри канал «Американский бульдог Беларусь». Смотри, что выдают там. Как я прорекламировал наш канал. А, Саша еще огурцы притащил, наверное, огурчик хочет. Это все свое, кстати, кроме Да. вот этого. У нас, кстати, на столе все свое. Кроме селедки и лечо какое-то. Ну, хлеб покупной. Ну и как всегда наша компания: Жора, Джонни Джо, Ева и Брайсик. А вон еще главный же. Ну и Боря, конечно. Вот так мы и ужинаем, и обедаем, и завтракаем постоянно. Да, кидайте наставками. Кто сейчас ест, всем приятного аппетита. И мы будем кушать тоже, да? Все.